Привет, друзья! 22 января. Снег весь растаял на пляже в Анапе. Шторм бушует, вообще красивейший. В Анапе, можно сказать, фактически два берега моря. Один высокий, каменистый, обрывистый в городской черте, и второй песчаный, который идет от речки Анапки до Витязева, до Благовещенки. Здесь, соответственно, бывает совершенно разная погода, совершенно разный ветер. Но мы в этот раз решили походить по песчаному пляжу, поскольку у нас были палочки для скандинавской ходьбы. И если ветер какой-то в городе все-таки был, ощущался, но вот ветер ураганной силы, конечно, на песчаном пляже был для нас неожиданностью, как и шторм. Очень красивый, очень сильный шторм для песчаного пляжа, конечно. А ветер настолько ураганный, что чайка, которая летела навстречу мне, навстречу ветру, она просто зависала в воздухе, ее сносила. И это была единственная чайка, потому что все остальные чайки, как правило, в такую непогоду где-то ходят по пашне между Гастагаем и Анапой. Ну, собирают там червяков-то и просто отдыхают, потому что, здесь жизни им как бы нет. Вот реальная песчаная буря, все сметает, все несет и, конечно, сечет лицо. Все-таки я скажу, что гулять можно. Гулять можно, потому что вышло солнышко, плюсовая температура, наверное, +5. А вот когда солнца нет, и ветер другого характера, и температура может быть даже +2 или -2, это просто какое-то окаянное время. Вот, и при всем при этом, конечно, можно выбрать место для прогулки, на песчаном пляже или на высоком берегу, если достаточно точно определить, я не знаю, честно говоря, как определить. Надо просто пробовать, гулять и все. Погулять можно и там, и здесь. Главное настроение, с которым вы относитесь к этому.